Здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 406 93 98. Также у меня есть различные ритуалы. Сейчас на них действует скидка. Стоимость любого ритуала 2000 рублей. Какие ритуалы есть? Чистка плюс защита. Ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. Придет ваш мужчина по судьбе. Также есть, это не приворот, я работаю с высшими энергиями. Также есть ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют. Я их вам балансирую и поднимаю. Далее есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Ритуал только для взрослых, там нужна зрелость, осознанность, там практики нужно делать. И далее есть ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Если вы работаете в торговле, в сфере каких-либо услуг, вот такой ритуал у меня тоже есть. Берете, если 3 ритуала, то идет в подарок консультация, как стать магом и творцом своей реальности, как силой мысли притягивать в свою жизнь все желаемое, мои хорошие. И также есть у меня ритуал на... Ой, ритуал. Также у меня есть сейчас курс, обучающий по колоде Таро Уэта. Это базовая колода. С нее все остальные колоды изготавливаются, делаются на основе Таро Уэта. С нее надо начинать обучение. Сейчас у меня есть такой курс на колоде обучающий. Стоимость всего 3000 рублей, чтобы было доступно для всех. Там выходит 45 видео, я вам скидываю. Вы спокойно дома сами все изучаете. Вот. Это не какие-то там зумы или еще что-то. Это все лично ваше будет обучение. Когда у вас есть время, тогда вы будете этим заниматься. Вот. Так что приобретайте недорого. Конечно, заходите в описание под видео, у меня там будут ссылки на мои 2 телеграм-канала, на канал Елена Таро, меня зовут Елена, и на Рутуб канал. Заходите, мало ли что с YouTube, подписывайтесь. Ну и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под этим видео. Ну что, давайте уже начнем. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Я сегодня много поработала. Длинный расклад не буду делать. Уже энергетически немножечко, конечно, я подустала. Давайте. Гремит. Гремит. Что у вас тут гремит? Гремит. Стучит. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. И на порог ступает. Так. И еще колоду ангелов. Подсказки ангелов возьмем на каждую раскладочку. Гремит. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает и на порог ступает. Давайте. Так, гремит у вас пара, и вы ментально это чувствуете, интуитивно чувствуете. Пара с человеком, с которым, возможно, у вас были когда-то тяжелые времена по 9 мечей. Благодаря этому мужчине вы провели какие-то бессонные ночи. Вышли из своего обучения, после этого в вашу жизнь гремит мужчина, ваша пара. Скорее всего, вы с этим человеком на ментале уже как-то взаимодействуете. Между вами есть ментальное притяжение. Карта Луны об этом говорит. И гремит то, что будет у вас пара, вы будете в паре с мужчиной. Да, возможно, будет встреча где-то там, где тепло, может быть, возле моря, но не обязательно. Гремит то, что это мужчина, это ваша пара, и вы это чувствуете. Здесь также кто-то через этого мужчину прокачал свою интуицию очень хорошо.
И ангелы-хранители говорят вам: если ты искренен в своей просьбе о помощи, мы явимся тебе прежде, чем ты закончишь молиться. Так, стучит что у вас? Стучит то, что в вашу жизнь будет входить некая энергия, энергия на действия. И стучит еще то, что вы будете уходить от восьмерки мечей, от каких-то страхов и ограничений. Стучит то, что вы перестанете чего-то бояться в своей жизни. И благодаря этому в вашу жизнь идет какая-то очень сильная, мощная энергия, которая вас будет здесь, ну, во-первых, она встает на защиту, эта энергия, да. И здесь также вы становитесь очень конкурентоспособной, у кого-то также это может проиграться. Также кому-то гремит какой-то мужчина по рыцарю жезлов. Мужчина часто бывает в передвижениях, что-то связано с горами также. Мужчина, который будет вашим защитником и вашей опорой, да. И у вас уйдут какие-то страхи из вашей жизни после того, как вы повстречаетесь, встретите этого мужчину. Да, и здесь говорится о том, что ангелы-хранители говорят вам: даже если ты привык заботиться о других людях, тебе понадобится терпение, чтобы с нашей помощью научиться заботиться о самом себе. Вот. Так, на пороге стоит, да? Гремит, стучит, на пороге стоит. На пороге стоит работы много здесь. У кого-то будет много заработков. Если вы переживаете по поводу работы, все с работой будет прекрасно. Также будут вливания в работу, вложения, денег достаточно будет много. И вы знаете, вот эта работа, которая сейчас у вас есть или будет, да, она надолго, в долгую. Это работа, которая будет приносить вам хороший доход. Здесь про это говорится. И вы благодаря этой работе очень сильно вырастете и добьетесь больших успехов. Скорее всего, даже кто-то полной независимости, полной свободы от кого-либо. Здесь именно то, что вы освобождаетесь от каких-либо эгрегоров, ну, допустим, рабочих эгрегоров, где вам приходилось работать на кого-то. Здесь говорят о том, что вы будете, скорее всего, работать на себя и вдохновлять окружающих тебя людей ярким светом своей души. Людей, которые, может быть, потеряли какие-то надежды, что-то здесь они разочарованные. Вы будете помогать этим людям выходить из какого-то разочарования, из каких-то проблем. И эта работа будет приносить вам большие доходы. Так, дверь открывает. Дверь открывает то, что здесь говорят вам, надо довериться своей интуиции. Говорят также, что вы здесь восьмерка жезлов, какая-то энергия новая входит в вашу жизнь. Говорят, не бойтесь, доверяйте своей интуиции, все будет хорошо. У вас заканчивается в жизни какой-то период тяжелый, где вы были полностью как бы обесточены, что ли. Это из вашей жизни полностью уходит, и входит в вашу жизнь какая-то новая энергия. Здесь много про энергию говорится. Скорее всего, идет какое-то обновление ваших энергий, где заканчиваются тяжелые ваши уже времена, и в вашу жизнь входит что-то новое. Оно войдет в вашу жизнь так как-то резко и накроет вас с головой, понимаете, вы будете здесь очень вдохновлены этим всем. И плюс ко всему, ваша интуиция будет очень сильно здесь расти, развиваться и усиливаться. Да, вот. Род будет вам тоже очень сильно в этом помогать.
Ну и ангелы-хранители говорят вам, не стоит ждать, пока ситуация вырастет в проблему или трагедию. Ты всегда можешь предотвратить беду еще до ее появления, благодаря тому, что будешь взаимодействовать с нами на каждодневной основе. Да, и говорят, доверяйте своей интуиции здесь, она вас выведет на верный и правильный путь. Ну и на порог вступает шансы какие-то здесь. И мужчина какой-то на порог вступает по королю пентаклей, туз пентаклей и четверка пентаклей. Мужчина идет здесь с каким-то приданым, наверное, что ли, с сундуком. Да, это, говорит, будет ваш шанс, и вы не должны его упустить. Да, король пентаклей, туз пентаклей. Мужчина, во-первых, вас очень сильно ревнует, вы его здесь радость, вы его здесь богатство также. И входит в вашу жизнь уже вот на порог вступает некий король пентаклей. Может быть земного знака зодиака, но не будем, конечно же, к этому привязываться. Мужчина умеет зарабатывать, материально обеспечен. Мужчина идет со своим домом, у него есть свой дом какой-то здесь, я вижу. Эмпатичный мужчина, да и симпатичный тоже, кстати. Да, он очень симпатичный, миловидный, прям личико такое симпатичное у него. Мужчина, возможно, есть собака у мужчины. Ну, вообще он любит животных и собак почему-то особенно. Вот. Говорят, это ваш шанс, это ваш дар вам, этот мужчина. Может быть, вот как-то неожиданно он и ворвется в вашу жизнь. Вот новая энергия, новый мужчина, который будет вас любить, оберегать и ценить. Ну, может быть, еще и ревновать, потому что вы для него будете его ценностью и его драгоценностью. Вот. И ангелы-хранители говорят вам, наша любовь направляет тебя по пути, чтобы найти свое место в мире и обрести духовное и материальное благополучие. Ну и совет вам еще небольшой. Ну, говорят, идите, говорит, в новое, вас ждет новая семья, да, и вы там будете любимой женщиной. Ну, десятка кубков, десятка пентаклей, нулевой аркан. Не бойтесь, если даже начнете с чистого листа, там вы будете любимой женщиной, да, не бойтесь идти в новое. Для кого-то беременность актуальна будет тоже и рождение. Вот такой получился расклад. Давайте еще посмотрим, что Вселенная вам скажет. Ой, а Вселенная вам говорит: великий прорыв, энергия Марса, ярость, конфликт и возвращение к любви. У кого-то через ярость, через конфликт будет возвращение к любви. Но не обязательно. У кого-то придет абсолютно новая энергия, новый мужчина, с которым у вас будет и любовь, и взаимопонимание, и вы будете там любимы. По королеве кубков это любимая женщина. Вот такой получился сегодня у нас расклад. Я благодарю вас за все лайки, за все комментарии, за помощь на развитие моего канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется, мои дорогие. Ну и, конечно же, взаимной вам любви. До свидания.